Ветер северный. Дело не в ветре, а в том, что вода цветет. И не в воде тут загвоздка. Полнолуние. А по мне, пусть хоть клюет, хоть не клюет. Главное, воздухом подышать, отдохнуть у реки. Отдохнуть, отдохнуть. Любят отдых у реки удалые рыбаки. Тут уж можно обсудить, где ловить и что удить. Расскажи нам, рыбачок, что поймал ты на крючок. Вот такого червяка и в придачу судака пару крупных лягушат. Да затопленный ушат. Вот у вот так уж улов, сразу виден рыболов. Я закинул на сосну спиннинговую блесну. Не заметил сгоряча, да и вытянул. Кого? Грача. Братцы, это не вопрос, перед нами виртуоз. На комарика со дна взял я крупного сама. Вижу слабоват кукан, положил сама. Куда? В карман. Невелик, зато хорош. Молодец, когда не врешь. Милости прошу к нашему шалашу.